Привет-привет, мои хорошие, самые замечательные, с вами снова я, Алекса, и давайте посмотрим, что стучит, что гремит, что уже у вас на пороге. Итак, смотрим на моей любимой колоде «Фиолетовые сны». Девятка пентаклей – ваша прекрасная самореализация. Вас ждет в ближайшее время успех. Вы такая сильная, независимая. Смотрите, на дне колоды солнце. Будете сиять, як солнышко. Прекрасное. Будете вдохновлять и вдохновляться сами. Что еще? Стучит и гремит уже сейчас. Четверка жезлов. Праздник. Где-то вы будете гулять, классно проводить время, в прекрасной компании, в казенном доме, возможно. Возможно, это чья-то свадьба или ваша собственная. Успех вам обеспечен. Стучит и гремит. Вот-вот уже в вашей жизни четверка мечей. Какой-то отдых, стагнация. Знаете, когда ничего не охота делать. Давайте немножечко уточним четверку мечей. Что это значит? Период... Когда вы предаетесь каким-то мечтаниям, возможно, медитация, визуализация, аффирмации будете слушать. Эти две карты очень четко нам это показывают. Да, будете пребывать в состоянии мечтательности. И к чему? Давайте посмотрим, к чему приведет это состояние. Может быть, вы там навизуализируете? Ого-го! Смотрим. Да, смотрите, вы навизуализируете себя как королеву пентаклей. Ваше положение будет стабильным. Деньги обязательно будут приходить легче. Скорее всего, денежки будут приходить вам легче, чем обычно. Да, так сказать, твердо будете чувствовать фундамент под ногами. Опять-таки, рядом с девяткой пентаклей ваша прекрасность, ваше изобилие, оно будет просто покорять сердца людей. Вот. Также возможно, что вы получите новый статус в обществе. Врывается в вашу жизнь, принцесса жезлов, это паж жезлов, какая-то новая идея, новая перспектива, творчество. Раскрываем пажа жезлов, паж кубков. Смотрите, вполне возможно, что у вас будет новое увлечение или ваши отношения приобретут новое начало, да, новый виток. У кого-то проиграется, что детки могут появиться, и прям даже двое, кстати, не знаю, почему-то в голову пришло. Иерофант. То, что ваше положение стабилизируется и вырастет, это уже абсолютно точно прописная истина, это вам по судьбе, вам благоволят высшие силы. Я бы сказала по всем этим картам, что высшие силы вас поддерживают в ваших начинаниях, в ваших планах, вы идете верной дорогой, так пусть ваши планы осуществятся. Так тому и быть.